Доброе утро народ Божий, рано. новый день, новая благодать Божья и новый план Божий для нас, новые чудеса, все новое, Бог творит все новое. И сегодня снова встреча Капилана вот с самого утра мы собрались, чтобы поговорить об этом новом для Украины служении которая развивается, набирает обороты, и есть плоды. И эти плоды ⁇ это сердца наших воинов, родных и близких наших воинов, которые, проходя через испытания, соприкасаясь с Богом, обретают надежду. И перед тем, как мы помолимся, я хотел бы прочитать местописание, которое... Ну, на мой взгляд, как бы подчеркивает где-то вот э, смысл капелланского служения. Это книга Второзакония, 20 глава со второго стиха. Когда же приступаете к сражению, тогда пусть подойдет священник и говорит народу и скажет ему, слушай, Израиль, вы сегодня вступаете в сражение с врагами вашими. Да не ослабеет сердце ваше, не бойтесь, не смущайтесь и не ужасайтесь их. Ибо Господь, Бог ваш, идет с вами, чтобы сразиться за вас с врагами вашими и спасти вас. И вот это местописание, оно очень хорошо подчеркивает служение Капилана. Это служение Божьего присутствия, это служение Божьего благословения и это служение надежды. Надежды, которая нам сегодня очень всем нужна. И я предлагаю давайте перед началом нашего общения помолимся, попросим, чтобы Господь благословил нас и направил, потому что ну, мы всегда нуждаемся в нем, мы нуждаемся в его помощи, в его поддержке, в его руководстве. Давайте помолимся. Отец наш Небесный, мы благословляем Твое Святое Имя. Мы так благодарны Тебе за то, что Ты нашел нас во тьме этого мира. Ты спас нас, Ты оправдал нас. Ты умер, Господи, за наши грехи и воскрес в третий день для нашего оправдания. И мы благодарим Тебя за то, что сегодня мы можем эту надежду, которую Ты подарил нашим сердцам, мы можем дарить ее людям, мы можем делиться ее с людьми, Господи. Мы благодарим Тебя за это утреннее общение, Господи. Мы благодарим Тебя за грядущий день. Мы Благодарим тебя за служение, капелланом, и просим благослови, благослови, Господи, нас в этом общении чтобы мы э, по возможности раскрыли, Господи, для всех наших братьев и сестер это суть этого служения, Господи, и плоды этого служения, которые уже есть у нас, Господи, потому что Ты всегда, Господи, Ты всегда, Господи, даешь плоды. Ты сказал, что если мы находимся на ветви, если мы пьем сок э, э, дерева, Господи, то мы всегда будем приносить плоды, Господи. Мы находимся на ветве. Мы находимся, Господи, в Тебе. И Ты, Господи, Ты наша жизненная сила. Ты, Господи, даешь нам все необходимое для жизни и благочестия. И для того, чтобы мы приносили плоды, и чтобы через нас прославлялось Твое Святое Имя. Мы благодарим Тебя за это утро. Мы благодарим Тебя, Боже, за то, что Ты собрал нас на этом месте. И мы просим, благослови нас и наполни наши сердца и наши уста, Господи, Твоим Словом, для назидания народа Твоего во имя Иисуса христа аминь, аминь. и э, э, олег палыч э, ты был с, э, вместе с капелланами с, э, с остальными ты был на конференции в киеве там собирались Капиланы со всей украины вот э, было ну, общение э, было очень хорошее общение в течение трех дней и вот, ну, вкратце поделись, пожалуйста, вот твоими, твоими впечатлениями, тем, что ты вынес из этого, как это все было и насколько тебе это понравилось. Слава Иисусу, доброго ранку. Бог добрый до нас. И я вот, сколько помню себя, с детства завжди вот, речь, я завжди чу про то, что Библия имеет ответы на все вопросы, что Бог актуальный за всякое часу, И в Библии можно находить ответы, Для сьогоденних проблем. І я вірю, що Бог в своїй турботі він нас кличе до різних служінь. І в теперішньому часі я думаю, що церква вона повинна бути сучасною церквою, тобто вона має бачити проблеми, які звучать сьогоднішнього дня. І живучи в умовах війни, церква має стати на чолі, на чолі, скажімо, країни, даючи відповіді на проблеми, які лунають сьогодні. Так. І я вірю знову ж таки, що Бог от веде наш край, нашу церкву і все це служіння. Тобто, Проводячи людей до цього служіння, служіння капеланства і в тому всьому є Боже проведіння, щоб служити і військовим, і, можливо, тим, хто повернеться з війни. І от на цій конференції це така звічна, звітна була конференція, зустріч, де ми могли мати, скажімо, більш такі практичні кроки в навчанні, де нам, з нами ділилися активні служителі, які є. Служить в військових силах, в Збройних силах України, який безпосередньо там на передовій служить людям. Нам, можливо, ми трошки більше в тилу, але рівно з тим, ми постійно стикаємося з військовими. І як я розумію, для нас є от, в служінні ми маємо такі два шляхи. Ми можемо або самі вчитися, або взяти чийсь досвід. Я думаю, що набагато краще, коли ми, не роблячи помилок, візьмемо чийсь досвід, адаптуємо до нашої місцевості, до нашого краю. І сміло будемо служити, тому що є ті питання сьогодні в яким на які ми можливо раніше і не задавалися почути відповідь, але сьогодні ці питання не звучать теперішній час. ці питання звучать від військових, від від, від від тих, хто потерпів, скажімо, втрати в сім'ї. І нами, християнами, маємо мати чіткі відповіді, які заховані в Божому слові, щоб не завдати ран людям, а навпаки, перев'язати ці рани. І на цій конференції ми чули, скажімо, практичний досвід людей, які активними в служінні. Рівно з тим, це нас заохочує до праці, нас щось навчає. І дякувати Богу, що от є люди, які є посвячені. Це більше. Я думаю, що там не вся там не частина людей була, які там задіяються в служінні в Україні, це більше 200 людей. І це ну, хороший час для знайомств, для спілкування, для навчання. Дякую Богу за те, що от в цьому служенні воно розвивається, організовуються такі зустрічі, і ми можемо бути активним учасником цього служення. Это так коротко, то, что можно сказать за за три дня. А за было очень интересно, было это, а насыщенный день, на день не было. Так, слава Иисусу Христу, да, и мы можем воплощать этот опыт э, в жизнь, видеть, как Господь действует, и это также способствует объединению церкви, единству церкви, Нет. когда мы ну, узнаем друг друга, знакомимся друг с другом с разных концов страны. вот, И это также способствует тому, чтобы мы сплоченные, противостали тому злу, которое пришло в нашу страну. И мы верим, что мы будем иметь успех и одержим победу вместе с Господом нашим Иисусом Христом. И, ну, в общем-то, служение капелланов, капелланское служение, оно разностороннее. Оно очень в большей степени сейчас направлено, конечно, на военных, на их нужды, на их потребности, на, на их семьи. И также э, служение капелланов оно направлено на других людей, которые также э, ну, ограничены в своих возможностях. И капелланы несут им Божье присутствие, Божье Слово и Божье освобождение. Это служение, э, тюремное, тюремное служение, служение тюремного капелланства. И вот Андрей Николаевич, как посвященный служитель Давно участвующий в этом служении. У него есть опыт, у него есть чем поделиться, у него есть чем впечатлить всех нас. И мы послушаем с удовольствием, как через служение Капелланов в тюрьме люди познают Бога и освобождаются от греха, освобождаются от власти дьявола. Доброе утро. Это очень хорошее служение. Трудное, но оно приятное, потому что. Когда ты служишь людям, это всегда приносит радость и мир в сердце. Аминь. Есть место из Писания, где Иисус говорит простыми словами, говорит, я был в темнице, и вы посетили меня. Ну, как когда и люди спрашивали, когда ты был в темнице, и мы посетили. А люди, которые, которых Бог сотворил, которых Он любит, и за которых Он страдал, они находятся в темнице за свои злые дела, когда они ошиблись, не зная Бога, они поступили неправильно за разные наказания, получили наказание срока и сидят, и им нужен выход, им нужен свет. Так. И Бог этого хочет. И потому это служение очень хорошее, потому что Бог посылает нас, мы как дети света несем Евангелие, несем Слово Божье в эти места труднодоступные, где люди, можно сказать, неадекватные, вот, они не видят выход, и у них темнота в жизни. И это очень приятно, когда ты приходишь, говоришь слово Божье, и это слово, оно действует, оно касается сердец, и люди спасаются, и люди принимают спасение, и да, принимают новую жизнь. И они, освобождаясь, приобретают новую жизнь, новую, они приобретают новую семью в виде церкви, и начинают жить и радоваться жизни, хотя у них не было никогда выхода. И это очень прекрасное служение, так что пусть Бог благословляет и дополнять делателей, чтобы умножаться, чтобы была возможность посещать все колонии, которые у нас есть в Украине. И сегодня благоприятное время для этого, потому что меморандум на основании закона, мы имеем возможность сегодня посещать все колонии. Слава это Богу. слава Богу. Сейчас двери открыты. А если Бог откроет, то никто не закроет. Нам нужно идти и трудиться, чтобы свет Божий любви распространялся на каждого человека. Аминь. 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 Да. В 43-й колонии церковь называется ⁇ Свободные в Иисусе ⁇ То есть они все еще сидят в тюрьме, они все еще ну, наказаны, вот. но в их жизнь пришел Иисус Христос, и находясь в местах лишения свободы за, за решеткой. Они внутри уже свободны, потому что Аминь. их освободил Иисус Христос. Это чудесно. Вот слышать, куда бы ни приходила церковь, куда бы ни приводил Господь своих служителей, там тьма отступает. Аминь. Отступает уныние, отступает депрессия, отступает безысходность. И приходит жизнь. Иисус сказал, что Он пришел, чтобы разрушить дела дьявола, и чтобы имели жизнь, и имели с избытком. Аминь. И вот сегодня я вкратце поделюсь мы также посещаем воинов в больницах, в госпиталях, и, ну, зачастую у них, ну, после всего увиденного, пережитого, вот, это всегда ранит душу, это всегда, ну, ну приносит давление, вот, ну и там очень много негативных эмоций бывает. Вот. И люди угнетены всем виденным, всем пережитым. Вот. Но э, вот служение капелланов, э, это приносить э, во тьму Божий свет, Божье присутствие. Аминь. И мы видим, когда мы начинаем общаться с людьми, они бывают закрытые, там, ожесточенные, может даже часто агрессивные. Но э, после молитвы Господь касается сердец. И ну, воины, которые прошли через многое, они уже ну, такие стальные закаленные, они начинают плакать, начинают открывать свои сердца, вот и когда мы уже уходим от них, они провожают нас с улыбкой, вот и в глазах их появляется надежда. И а, это слава. так чудесно, когда вот, э, когда ты служишь Богу, когда ты служишь людям Божьей любовью, вот и ты видишь, как ну, пустыня становится садом. Бог сказал, что слава когда Иисусе. Он приходит, когда Он приходит, то пустыня становится садом. Вот Слово Божье говорит смерть! Где твое жало, ад, где твоя победа? Когда приходит Иисус Христос, который есть жизнь, который есть путь, который есть истина, который есть свет, там тьме уже нет места. Души исцеляются, люди освобождаются, освобождаются Аминь. от рабства Аминь. греха, от власти тьмы. И приходит Божье Царство в жизнь людей. Да. И я хочу попросить, э, Олег Павлович, помолись, пожалуйста, чтобы вот, э, вот это служение капелланства, чтобы Бог наполнял его силой, чтобы оно распространяло пределы, и чтобы вот э, там, где мы есть, там, где есть капелланы, чтобы там распространялось Царство Божие, чтобы дьявол был посрамлен, а имя нашего Господа прославлялось. Аминь. Аминь. О, Отець і Бог наш йдемо до тебе в цей ранок, Господь в на Литвах наших. сам насамперед, що ти є наш Бог, ти є наш цар, Господь, і ми віримо, що ти нас покликав до, до славного служіння, Отець. І цей поклик і в наших серцях він є від тебе, Господь. Ми віримо, що ти, те твоє слово, яке нас кличе, твої, твої, твої слова, слова, на спасіння. Вони сьогодні нас спонукають. Робити цю справу коморову, Отець, ім'я Ісус Христа. Насамперед, ми розуміємо, що наші зусилля без тебе вони нічого не варті, Господь. Вони не мають ні цілі, ні якого результату. Але Господь, коли ти йдеш попереду, коли ти даєш нам наміри свої, ми бачимо тоді успіх, Господь. Ми, жодо, ми не такі швидки, як ми очікуємо, але ми знаємо, що Твоє Слово воно живе та діяльне і воно здатне змінювати серця людей, так як свого часу ти змінив кожного з нас, Отець. І ми цей просимо Твого помазання, Твого ведення, Господь, щоб Ти, Господь, керував нашими словами, щоб ми Серця, сам перед наповнення Твоєю любов'ю, Господь. І йдучи okay. до зранених сердець, ми мали, Господь, в серця в своїх цю любов. Це Господь єлей необхідний, для того, щоб Господь цю мазіку могли би покласти серця їхні і вірити в твоє зцілення, яке може змінити кожне з них. Чи то військові, чи то, можливо, в полоненні, Господь, чи то, можливо, в лікарнях, чи то, можливо, в тюрмах десь. І всюди, де ми будемо приходити, нехай Твої слова, Твої істини, Господь, впливають на серця людей. ім'я Ісусу Христа, Батьку, ти нас надихає. Якщо ми втомлюємося, де доруйде нас сили на Свій Господь, якщо ми, Господь, зневіримося, додавай до нас віру, Отець. І ми віримо, якщо ти будеш з нами, Господь, ми будемо переможцями. Ім'я Ісуса Христа, Батько, поблосли нас, благослови служіння серед нас, Господь, розвивай, Господь, його. відкривай для нас нові горизонти, Отець. Відкривай своє ведення, яким чином ми, ми далі себе маємо ввести, якісь, можливо, інші напрямки, які ти типу, побачаєш, Отець, щоб церква була на передовій, Господь, і виконувала твою волю, насамперед, це проповідати Твоє Слово і поширювати Твоє Царство Отець. Да, ми тебе надалі бажаємо славити величати, тому що ти є Бог да. наш, а ми є твої діти. Слався, крішний Бог, Отець те і Дух Святий. Амінь. І скажемо нашу молитву чудову. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця та єднання Святого Духа. Хай буде з нами. Амінь.